что-то немного пока сложновато, но ничего страшного. Итак, у меня предновогоднее настроение. Оно просто зашибенское. Вам скажу, это я, Денис, э, канал пользователя. Денис 28767. Итак, сейчас мы снимаем метро 2033. В связи с, э, э, с, неполадками по, с неполадками программы, я извиняюсь вообще за эти неполадки, я буду навязывать утеряно. Эти видео я должен был еще выложить, конечно, в январе. Ну, а не помню какого, но точно в январе их должен был выложить. А, честно говоря, а, это... Я понял, как пользоваться. Ну, фрапсом пользуюсь. Потом Камтасию редактируем видео в камтасе и... И все будет суперско. Потом, если в некоторых бонях я... В некоторых бойнях я буду этот э, склад. Ну, ставить эти. В некоторых бойнях я буду ставить музычку, чтобы было так э, естественно, было угарно. Ну а звуки. Звуки из игры вы слышите не будете так, как э, звуки из игры вы не будете слышать так, как... Э, сейчас как бы сформулировать правильно это предложение. не будете слышать так, как э, э, я не могу записывать, могу конечно записывать с рапсом, но вы не будете слышать или моих комментариев, или звуки из игры. Э, если не хотите слышать моих комментариев, просто напишите мне так и напишите. Денис, мы хотим послушать там звуки из игры, так что не мог бы ты записывать э, не свои комментарии, а звуки из игры. ну конечно же вы так надеюсь не скажете. ну ничего страшного, если что если что предлагайте я могу все сделать сейчас буду с Камтаси записывать отдельно звуки ну из игры я буду записывать с фрапсом а с Камтаси отдельно свои комментарии так скажу. ну вот это у нас начинается вторая миссия так сказать миссий тут очень много так что я постараюсь э, в этой ну вообще вот э, в этой в этой прохождение в этом прохождении метро сделать э, как бы вам объяснить э, как бы вам объяснить сделать прохождение второй концовки у меня была плохая концовка где уничтожает город а я хочу сделать хорошую концовку но при этом конечно же придется стараться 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 и очень много стараться я тут так и так он говорит что нам прикупил древние открытки вот с видом на Нью-Йорк видим это Нью-Йорк э, Статуя Свободы как я говорил вам Итак видите что-то тут происходит с нашим игроком Непонятно что но в дальнейшем вы узнаете что с ним происходит Игра вообще э, очень хорошая как мой друг говорит еще раз повторю баксовая игра так скажем. А, графику тут просто отмены. Можно убирать прицел, можно не убирать. Но я, в принципе, убрал прицел, чтобы было реалистично. Мы остаемся в этом зале. Так, и так, сейчас нам дадут оружие и патроны. Они ушли оттуда и, короче, нас оставили здесь. Оставили нас здесь. Подыхать, ну, конечно же, подыхать мы не будем. но вот нам дают подсказочки с игры. Подыхать мы, конечно же, не будем. Сюда. Выдыхать мы Больный не будем. Заряду. Можно и подохнуть, конечно, но я отдохнуть не буду. Из-за таких говяных монстров я еще подыхать буду. Ага, сейчас, не дождетесь, скажу я вам. Ну, может быть, эта часть будет состоять из двух. Кто а его знает? Ну надеюсь, мы в одну уложимся все же. Потому а что, как вы знаете, на ютубе, блин! какое управление мышки говядно, непонятно вообще. Так, сейчас нам надо будет уничтожить тут пару монстров. Как вы уже знаете, это монстры еще так себя сладят. Вот у них главный калаша нам какой-то дали э -э, пистолет. Хотя этот пистолет очень вот даже мощный, скажу вот так. Убивает вообще мгновенно просто. Блин, да что ж я не привык как-то к мышке этой вообще? могут быть везде. А если вы будете действовать очень складно, то они вас не убьют. Но в данном случае у меня, блин, заканчиваются нахрен патроны. И как раз в этот момент мы вы выжили. Офигеть, вот закончишь патроны, и мы выжили. Зашибись, да, ведь вообще расклад какой. Ну, в принципе, ну, можно пропустить сцену, я нафиг ее не буду смотреть. Ну, в принципе, это было прохождение метро 2033. Всем до встречи и пока. С вами был Денис. Еще раз всех с наступающим.